Наконец-то мы освободили комнату. Начнем делать здесь ремонт. Вот в таком состоянии наша комната сейчас. Это бывшая спальня. Ну, с этой спальни я хочу сделать гардеробную. Вот потрескался так угол. Вот такой угол. Это как бы для истории. Как тут что? Вот такие тут дырки. Вот так вот обои тут потрескались сильно. Ну, вот, отошли так обои от лодки. Так, что у нас тут за погода на улице? Чик. Прохладно, прохладненько. Ну, мороза, наверное, сейчас уже и нету. В общем, такой у нас январь. В этом году теплый. Потолок здесь трогать мы не будем. Он мне нравится. Он чистый, ровный. Мы делали его очень давно. Но сделали хорошо, мы его сделали, я хочу сказать. Каркас деревянный. Разбивали на вот такие квадраты. И на каждый квадрат вырезали кразис. И на кразис, на эти квадратики наклеивали обои, шелкографию такую. А потом брали обычные штапики, которые для окон. Хорошо зачищали их и морилкой скрывали, а потом лаком. Ну, это давно мы делали. Еще раньше таких не было и разных материалов отделочных. Это мы так сами придумали. Вот. И мне нравится нормально. Пускай и шелкография, но она смотрится на потолке хорошо. Вот. Потолок мы трогать не будем здесь, а только будем стенами заниматься. Такие тут обои уже страшные стали. Будем сдирать обои. Начинать потихонечку делать.